Голову кладем, расслабляемся. Расслабляемся. Вот, хорошо. Чуточку ближе. Еще раз расслабляешь тело. Расслабь. Вот, хорошо. Вот так. Все. Не, вот так, да? Расслабься, голова вниз и на меня. Падай. Смотри, я тебя держу полностью. Вот. Не бойся. Не, ручки еще под мухи. Вот. Вот и все. Повело, да? Потерялась. Нормально. Ой, meu Deus. E agora pode...